Друзья, вас приветствует канал МГК Украина. Слава Александрович, вопрос к вас. Вот изменилась ли ситуация после того, как вы меня видели, значит, эти большие про которые, как я говорю, сегодня знает вся страна, и я думаю, что нормально бы людям, может быть, остановили эти злочинные действия, которые происходили и происходят в дальней установке. Ситуация, естественно, изменилась. Только, по моему мнению, изменилась, имеет, опасную тенденцию. Она стала латентной. И она стала скрытой. Исчезли вот эти внешние проявления, когда есть внешние проявления по бою. Они исчезли, а возникли косвенные. Например, для меня такой пример, вот допустим, боль... осужденный Милушин Сергей Дмитриевич. Значит, я говорю информацию о его фамилии, с его согласием, дал мне это добро. Я когда его осматривал, я поделил удостоверение, что я сам правозахистник. Значит, это парень э, на флоте служил, он гетмосага дачный, ну, совершил преступление, естественно, и на этого парня воздействовали, и не довели его до того, что этот парень скрыл себе вены, у него сейчас эмоциональное волевое несостоятельность, у него острая реакция на стресс, он нуждается в помощи врачей. Значит, его тоже попытались запрессовать, ну, в принципе, беседни он подтвердил, не называя на шахмали, кто обидчиков, он подтвердил, что действительно испытывает воздействие, и он вынужден был себя вскрыть. То есть люди занимаются самоповреждением, чтобы уйти из этой ситуации. Вот такая ситуация. Ситуация стала латентной в отношении к нам. Если раньше к нам, ко мне, даже я могу сказать, к нашему среднему персоналу отдельным, воздействовали коллективом том, что мы слишком умные, что мы беремся на себя слишком много, выпадаем из когорты людей, которые должны выполнять. Сейчас ситуация изменилась экономически. Нас просто лишают премии. Ясное дело, что мы тоже несовершенны, понимаете, на солнце бывают пятна. Но я могу сказать так, что у нас трупы в нашем медсанчасти, я не могу, я, допустим, психиатр, я могу лечить словом, это не все вещи. Но, допустим, пневмонию, от которой умирают люди, чесотку, вши и прочие болезни я лечить не могу. А в медсанчасти лекарств нет. Обращаю ваше внимание, с тем, что вообще в течение января, когда умерли наши больные, у нас вообще не было ни одной таблетки, коллега подтвердит, ни одной, вообще никакой, ни обезболивающих, ничего, понимаете, причем в этой ситуации у нас умирают больные, мы неоднократно об этом говорим, а администрация закрывает нам рот, понимаете, она устраивает на нас проверки, действительно нашими коллегами, которые действительно находят какие-то изъяны. И, естественно, исходя из этого, начинают нас экономически наказывать. Просто Какое количество людей умерло в январе, вот конкретно из-за того, чтобы, что не было медицинских препаратов? Давайте даже не в январе, а возьмем, ну, наверное, да, последние полгода. У меня этой статистики нет, в том плане, что приблизительно да. около сколько, Наташа? Двух. Это два января Нет, два февраля Февр... 2 февраля. 5 и 20. Да, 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 да. 5 и 20. Это да. Стрельник умер и умер, по-моему, Исаенко. И и да. Входная информация, где у нас в течение трех месяцев не было поступления медикаментов Вообще нет. Мы перебивались с тем, что наш начальник надо дать ему должно Он просто находил альтернативный источники, имеется в просроченные лекарства. Я не скрываю этого. Мы уже на это идем. Я понимаю, это преступление с точки зрения как медика. Я тоже не снимаю свою вину. Но, честно сказать, относились ко мне с с онеображением, но я давал людям просроченное лекарство лучше, чем это, чем Надеюсь, лечить. Что да, поможет, что они помогут. Я понимаю прекрасно, что это преступление. Но это для нормального века, а там нет. И когда я обратился с этим вопросом, у меня есть фиксированная это запись нашему начнению Шулье. Он сказал, а при чем тут вообще лекарства? в этой ситуации. И он сказал, вы психиатр, занимаетесь своими вопросами, а будет будут заниматься другие специалисты. Если будете так себя вести, мы вас накажем неоднократно. Если вы считаете нужным, мы вообще вас там уволим. И делает это Шульга. Для меня было такое удивление, когда я попытался отстать свои права. Я подал, я еще два моих коллеги, мы подали в наш цивилизованный век в суд, в суд на господина Чупина, Максим Владимирович. Да, это высокий человек, в чем не? да, это личность, я не скажу, но мне удивляет, что эта личность идет по пути, которому, мне кажется, ну, стоит дать характеристику вам. Эта личность идет так, что он доминирует, он не уважает закон, он думает, закон это он. Он идет по пути Франку, что своим все, а чужим закон. Ну, Франко хоть давала закон чужим, вона вам дає коли він ОНІ сказав подайте суд, я на нього подав вот і пішла в приєсі в отношении меня в ліце шолі. Від заслужених я чув те, що ми правда з малими спілкувалися кількістю, але така інформація є про те, що кажуть так, що на сам треба надавати допомогу, коли у людини 39 і більше. Якщо менше, то. Все нормально. Я говорю. Mm -hmm. да, это что-то действительно вещь, которая является законом, которая проверяется. Это вообще, это как то вот прокрустово ложе. Мне так это удивило свое время. Да, значит, освобождает по ну, увязанному. Оказывается, скажем так, стационарная помощь имеется. Это освобождение от работы только тогда, когда температура 39. При момент попытки сказать, что температура это активная реакция человека, и э, это просто та ситуация, которая показывает о кризисе в организме. А иногда кризис вообще бывает такой, что температуры нет 36,0, 36,1, 36,5,3. Понимаете, в этой ситуации это уже идет интоксикация. Любой коллега мне скажет на этот счет. Это, говорят работает. Это ж вообще хуже, понимаете? Это, а людей заставляет работать. Нам не дают возможности освободить это от, скажем так, от, ну, от работы. Скажу больше. Новые технологии, которые были для нас, они новые, конечно, потому что мы там лапти, в сих хлебаем. У нас были аппараты, вернее, приборы, которые дистанционно измеряют температуру, имеется инфракрасный датчик. Подходишь, человек измеряешь, чтобы время не тратить. Меня удивило такое, когда этот аппарат стал у моих лицах, не даст врать, значит нет. Значит, у меня просто забрали батарейки, чтобы я им не пользовался. Забрал, забрал этот, забрал, забрал этот козлык, козлы. Они просто забрали все. А без батареек аппарат не работает. Ты температура да, не определяется. Это же ну, элементарная элементарные вещи, что и в Бавозовске температура, давление, дыхание, понимаете, а это не дается. Да, это да. А скажите, пожалуйста, ну, так что это, потому что козлы, из них изображение, ну, я вынужден... Актив, актив, сказать. да, актив. Да, ну, э, помощники администрации, они что, как бы над вами наблюдают, да. над фельдшерами наблюдают? из за колонии наблюдают, короче. Даже, даже, да, даже, Да, это я, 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 вам откровенно говорю, госпожа, я, я не даю... Максим Владимирович, я уважаю, тоже человек честный, он действительно личность. Но мне было удивлением такое, то есть как работает система, когда он ходит проверять всю колонию, с ним идет козел, это личный человек Чупина, который рядом с ним стоит и все слушает, а меня проверяют, это естественно, для меня это сначала было удивлением, но потом с волками и лучше выйти, это я, когда беседую с больными, любой больной, который беседует, все на этапе, со мной садится рядом козел. А, ну, окажу, просто... а как же врачебная тайна? ну привлеките метод из ответственности. Я, нет, я, ну, вот, я, просто вот про моральность людей. Нет, моральности. Нет, да, нет моральность. морали нет. То я, то есть, я мой мой мнение, вы принимаете больного возле него там Возле меня сидит, постоянно. Да, и сидит козел, вот он контролирует. Да, да, контролирует, как и И делает. он вам указания дает. Да, значит, в прямом смысле я врать не буду. Конечно, мне он лично указания дает, уровень другой. Но я скажу вам так, один раз я лично выполнял указания козла, не знаю, через ночмеда. Я лично, мы вскрывали наложенную шину, Потому что козел посчитал, что мы неправильно наложили, хотя этой точки мобилизации было, я это соблюдали. Но, но я думаю, что было нормально. Ну, но мы, мы с сделали. Но я знаю потом, что это было по распоряжению козла. Через коротище мы это делали. С нашведом Ваниным, Это я лично дело. Пане Наталья, хотел бы вам вопрос задать. Значит, вид засудженных, да нам стало известно, что вот люди, когда прибывают на этап, то у них там роблять там, регентам... Желудочного цього кишечника, всього. Чи це правда, і чи ці вони мають право такі речі робити? Це шкатування. Так, це правда, це дійсно робиться. Я сама була в такому великому шоці, коли я сюди прийшла працювати у 2016 році. І мені об'єм роботи колеги почали показувати, розказувати, як все робиться. Кажуть, ну у нас як приходять етапи, ми робимо рентгени желудочно-кишкового тракту. Я спитала, з якою метою це робиться. Тобто це ніде по законодавству не прописано, його ніхто не робить. Це заборонено. Так, мені відповіли, що це так треба для того, щоб побачити, що його в шлунку. Може він якусь картку проглатив, або ще якісь там заборонені речі, які не можна, щоб потрапляли до тюрми. Може, в десь кішки не кудись, -кіш бо в шлунку ховається якась заборонена річ. Тоді питання стало в тому, що хто буде проводити ці рентгенологічні дослідження, оскільки. Етап перебуває у вечірній час, рентгенолога немає, бо він у нас працює на півставки. Тобто він буває понеділок, середа п'ятниця, і ту буває в определенні часи, там до п'яти часів і до п'яти годин, і йде додому. Тобто, от і, а я кажу, на якій підставі я як фельдшер маю заходити в рентген кабінет, в мене немає посвідчення, я не проходила жодних рентгенологічних курсів, чи я повинна це робити? За вказівкою адміністрації, так, ви повинні це робити і всі це роблять. Ну якщо ви не вмієте, ми у нас от є зеки спеціально обучені. А опять же, таке зараз мова йде про красівника який там був ну так званим козлом помічником адміністрації. Він робив його, обучили на цьому апараті працювати. Він робив ці знімки. От, скажіть, будь ласка, ми з вами тоді, коли ми приїхали, це ж ми вас особисто запросили, бо ви тоді були нас на зміні стосовно це обстеження. Оцих хлопців, яких ми з вами виявили ті ті ушкодження, які були. Вам щось відомо? Ці хлопці вони чи зверталися знову до санчасті, чи взагалі надавали якусь медичну допомогу? Ні, на моїй зміні, я ж не, не одна чергова фельдшер. В нас поки на жаль, тільки троє. Ну до, до мене не зверталися. Ну тобто я, я не можу сказати, що були ще в них там якісь скарги, спобої і так далі. синців, до мене більше вони не зверталися. Ви тоді пам'ятаєте, нами була виявлена особа. Я навіть при запам'ям Іванов, у яку ми з вами значить виявили чисотку. До речі, у км'ять, коли він приїхав в Дніпро, також виявили чисотку. Розумієте, ця людина вже Це. поїхала як кажуть на Дніпро. І я був здивований тим, коли 10-го ми прийшли знову перевіряти. Ця людина не була ані госпіталізована, а не була десь. Вона винна в інше місце, щоб він не міг заразити інших. От вам відомо, ну взагалі від деяких в'язнів ми чули, що навіть у вас в установі не те, що там чи сотка є. Чи це правда, чи ні? От тому, що те, що в нас не завжди бува препарат, яким треба обробляти коросту, у людини це одне. А те, що наже, якщо навіть ми, коли є препарат, ми їх обробляємо. Там бензилбензат, він е, в трьох днів обробляється людина. А тоді вона повинна свої речі здати в цю сухожарку, сухожаровий шкаф, для того, щоб обробити остаточно убити е, дану інфекцію, клещ, да. цей клещ під кожний. и не только свои вещи э, э, побрать, выпрасывать, а еще должна э, э, окончательная обработка, это когда в сухожарке проходит э, матрас и э, подушки. То, что там наибольшее гнездо инфекции, можно сказать. Так же само, когда у человека роста, обовязково додаються, как правило, додаються в уши. И вот получается сочетание инфекции, когда он чешется ну, и добавляет себе еще стрептодермию На этой частоты с ушами. Эпидемиологическая обстановка, которая сейчас болеет, я бы хотел... Вы правильно подняли вопрос, Все Владимир Ильич и Ленин, можно относиться по-разному, понятно, но ну, Владимир Ильич когда сказал, или ВОЖ победит социализм, или социализм победит ВОЖ, или ВОЖ победит 77-ю колонию, или 77-я колония с вашей помощью победит ВОЖ. Я не знаток в шее, но я увидел такие вещи, которыми мы сталкивались, мы сталкивались на Донбассе. Так называемое чеченское в шоре называют. Это я не знаю почему-то я только не доказательную медицина на то, что сохнулся. Это вождь, который умеет прилипать к мягким волоскам тела. Обычно ну, мы головная вождь есть, ну, Кубитально-то, да, ну, и, да, и это самое, платяное. А это работает именно, у него очень хороший секрет, по всей видимости, он мутировал, называют точно чеченским же. Лохобиты, они не одевают нижнее белье, так вот, по крайней мере, я знаю, но я не знаток этой ситуации. Вот эти вши у нас есть. Их не выводят, понимаете, они циркулируют, они передаются и делают проблему. И так мы к брюшному сыпному типу можем подойти. А скажите, пожалуйста, а почему вот все-таки вот такая ситуация? Что а, наверное а -а -а. никто шкаф этот не включает? Да да, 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 это понимаете, ну как вам сказать, жадное платье дважды, лох, вернее. Ну, ну давайте вещи. Вот, вот я хочу услышать конкретно. Но мне кажется, что никто его не включает. Его никто не включает. Потому что это еще советская система. Я понимаю, хорошо давать советы. Я где-то тоже немножко понимаю администрацию. Но в этой ситуации с теми средствами, которые я знаю, куда идут, я бы хотел бы, чтобы люди обратили внимание, что сухожаровые шкафы нужны новых технологий, нового поколения. Жадность имеется в виду. Жадность, затратные вот эти вот вещи, которые не прожаривают эти, они не герметичные. Они не соответствуют аттестации. Понимаете, надо что-то делать специалисту. Я знаю, что это... Ну, констатирую факт, что это не Но работает. Почему? Пытались бороться с, с часовкой, допустим, методом обрабатывания матрасов мелками против прусаков. Когда выносят на улице матрасы осужденные, вот этим мелком они, значит, да, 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 обрисовывают да, да, свой матрас, якобы да, это там, кар да. кар карандаш. Кто это придумал, я не знаю. Мы уже постфактум, вот как медики, идем вот по отделениям состояния смотреть. Кстати, дезинфектора нет у нас в зоне. Он, он есть по штату, но его нет. Получается, что у нас вообще дезинфекторская работа. Нам нет, нет, у нас не даже, да, да. У нас даже нет. есть, допустим, какая ситуация. У нас, допустим, есть сплошная санитарки. Занимает Елена Каменева, это сестра уважаемого человека, Задираки, он, сейчас, значит, сестра, но он силовую структуру, он занимается финансовым. Елена Каменева вообще не занимается этим вопросом. Она получает теплоставки типа, в зону не ходит. Получает 100% премии. Подождите, сюда. а кто за нее работу выполняет? 24 февраля, когда вот был случай члена вредительства, как оно было. В принципе, в 7 часов полседьмого я вышла в отдел охраны. Ну, по графику дежурств положено проверять отдел охраны, потом идти на комплекс ДСР, чтобы там оказывать медицинскую помощь. Вечером этого дня я вышла в отдел охраны, полседьмого. Вот, не успела еще даже как на ДСР сходила, вернулась. И мне поступил звонок от дежурного, что в колонии случай, значит, члена вредительства, больной, осужденный, вскрыл себе вену. И надо оказать помощь, потому что крови много, не знаем, что делать, приходите. Я пришла, оказала медицинскую помощь данному осужденному, оставила его до прихода доктора, в санчасти он находился. Естественно, этот случай я зафиксировала, потому что я обязана как фельдшер это делать, я все фиксирую. Я зафиксировала в журнал наш травматизма, он находится он у нас в отсутствии доктора, он находится на фельдшерском посту. Утром на утро ко мне уже начали приходить, так сказать, гости. Сначала пришел дежурный по колонии, вот, потом пришел по пол. В тот момент, когда он зашел, он увидел, что у меня пол убирает осужденные. Ну, в принципе, это не ново для этой колонии. Я сюда пришла, тут все время осужденные убирают полы. То есть, естественно, это не моя работа как фельдшера, кто-то должен убирать, чисто должно быть. Ну, я думаю, что это тот человек, который на работу не ходит. Ну, если... Больной, не, то, ну... это увязанный, который болеет, должен лечиться, он убирает половину. Ну, а... я имею в виду, что убирать должна была та людина, которая... Ну, вот он, у меня, да, вот он да, мне да, задал каменево, вопрос, должна... почему у вас убирает осужденный, что вы пускаете? Ну, это же практика, не первый год и не при мне началась. Это как бы практика уже годами ведется, вы знаете. У нас есть аэросанитарка, но, но ее как по факту нет. На бумаге есть, по факту нет. Поэтому вот как убирали осужденные, так они продолжают убирать. Знаете, я бы хотел бы вернуться, наверное, на два года назад, в 2017 году, когда нам стало известно про то, что был изнасилован Пкачев Александр Александрович, это воин АТО. Вот вам что-то известно про это? Я знаю, что там тогда были какие-то репрессии. Шесть человек, по-моему, медиков уволили. Да, да. да. Три, а потом Три, а как последствия? Ну, да, да потом шесть. Что... Ну, 6 вот 6 мы человек. смотрели по этой статистике, что ну, шесть человек. шесть вот. человек. Да, уволились. ситуация. Э Вы ситу... можете рассказать? Я могу рассказать. У нас произошло массовое побытие. Это постоянно побытие этапа еще с Ну это постоянно. То это там... постоянно. Да, Значит, но, -то то есть, я, я, вам, секрет. Я вам не секрет. Ребята рассказывают о том, что они себе вскрывают вены именно из-за того, что они говорят, начинается все сначала, приводится этап. Их начинают жестоко бить, и дальше, то есть ребята скрывают вены, чтобы не попасть Семьдесят седьмую. Это нормально. Ну вот по участнику то. Здесь по участнику можно, потому что я это необиющий случай. Но, Все, могу. Значит, я только немножко добавил, сказал, понимаете, если идете вы мимо зоны, там громко играет музыка, громко играет музыка, веселый бравный маршик на фоне хороших убранных вещей, хорошо постриженных озонов. знаете, что я это я, я знаю точно, когда играет бравная музыка, хорошие такие вот музыкальные вещи, это пришел этап и бьют как э с гардероба, театр начинается с гардероба, а зона начинается с этапа. <coughs> Все, их бьют. Да, это факт. Начнем в отношении этого парня. Этот парень, да, эта ситуация, меня она тоже задела. Обычно я в эти ситуации не влезаю. <coughs> парень порядочный, он прошел меня точки, он действительно, как он мог, выполнял свои обязательства перед Родиной, да, действительно. У меня есть такой, ну, я нашел, я как вижу, как психиатр, у меня был стержень, он был личностью. Понимаете, и личность и пассионариев, это знает точно парень. Сложилось так, что он оказался здесь. Я не судья, у нас юридическая выполненность, я просто констатирую факт. Но это парня, я чему говорил? Его лишили свободы, понимаете? Да, мы его не лишили права быть человеком. Когда он попытался это сделать, его начала эта система прессовать. Еще она не обратила меня тогда, когда он бросался, прямо на, он бросался на решетку, чтобы прийти в местную часть. Понимаете? Я единственно тогда, уже будучи в конфликте с, с, господином Чукиным, я точно помню, я в этой ситуации я взял на себя ответственность, потому что, ну, это что-то мне, не знаю, сработало, что то честно. Не знаю, бывает такое, как вот у вас, так и у меня, я не знаю. Я, я его взял и посмотрел, я увидел типичную острая реакция на стресс. Понимаете? Я взял и госпитализировал в больницу. В отношении меня Чукин дал, в отношении меня репрессии, что чего, чего ты это делаешь, Понимаете, это на ситуации. Когда у нас была проверка, он сказал, что положил участника боевых действий, положил в больницу, я тем самым, у нас был патчем, Николай Иванович, он был исполняющий ночмедом, был разговор его и мне, что я подвел пацана этим что я участника, у которого изнасиловали, я положил в больницу, я подвел пацана. И он сказал, что в отношении меня, в отношении тебя будет служебное расследование, я тебе сделаю. Ну не расписывайся. И тогда я обратился в 2017 году альтернативно в сказал, что у меня конфликт интересов, чтобы дали альтернативно проверяющую службу. И в этой ситуации ситуация как это все затихла. Он оставил мне этого хлопца, чтобы я с ним беседовал. Когда я побеседовал, я увидел, что парень изнасилованы. Там ситуация не только в изнасиловании, а именно в ломке. И у меня психическое отклонение. Я убедил нашего начмеда, надо дать ему должное, Игорь Борисович ну человек человечный человек, это ситуация, военный медик, порядочный человек, как мне, ну, мне, кажется, он порядочный, понимаете, да, но он тоже не удерживает, но тем не менее, ему что. Он пошел на встречу, и мы госпитализировали психиатрическую больницу на посадку. Я понял, что вот они его изнасиловали, там били, и это продолжалось постоянно, да? Да, систематически. И не давали возможности оказать ему помощь, понимаете, то есть в этой ситуации. И парень, я же говорю, я подложил хрест, парень плакал, понимаете, он плакал, я видел воина, который плачет. Он не плакал, я думаю, он не плакал, но он плакал, я видел это сам. А вот хотел бы вас спросить, а еще подобные случаи, вот, наверное, были там были? Да, эти случаи были. Многие были случаи. но понимаете, в чем проблема? В этих случаях, во-первых, я когда беседую с больными, рядом со мной, сидит сюда, понимаете, врач, когда ну, только сейчас привлекалась эта практика. У нас пытали, людей пытали у нас. У нас я госпитализировать хотел больных стационар, я скажу ваше мнение, они не хотели ложиться. Они говорят, мы не хотим, мы боимся, нас тут бьют. Понимаете? Именно в медсанчасти. И она выполняла роль шизоми. Вот в отрядах, там, в тех отделениях, их продолжают вот, людей бить? Вот, ну, да. как... Это норма поведения. Их продолжают бить. Сейчас это, правда, трансформировалось. Вы забываете, что идет нагрузка, на нагрузки. Люди заставляют приседать. Людей заполняют выполнять ненужную работу. Именно вот эта, эта красота, которую вы видите, это красота свинца, она постоянно делается. Это хорошее качество, но какой ценой, понимаете? Человек постоянно моет, моет колено его положении. Нам рассказывал, кстати, Денис Кметь, то что когда ты моешь вот пол, вот это, тебе подходит еще и по голове бьют, а еще делают как бы черепаху там какую-то. Это все делает, но обычно это все зависит от того, как человек относится от поведения. Обычно минимум это так, это ведро опять выбрасывается ногой, разливается. И опять... да, да, и нас все. Нас обеим, да как... это все. это, это все, У, нас, подать. у нас это было до реформы. Я вам скажу другое. У нас до реформы было такое, если говорить о пытках. По-моему, мнению, пытка какая была. Вы знаете, я бы сказал, они обычно все вещи, допустим, у нас была пытка клизма. Любого больного, который поступал, это как Александровский барахах, ему назначали сифонную клизму. Надо и не надо. Назначал это козел. Понимаете, ну, это как это. Вот это, это, как вот я вспоминал, у Боткина делали постоянно кризм либо кровопускание. Ну, естественно, кровопускание, ну, он еще шутил, кровопускание, но ну, не 16 века. Ну, то есть, вы, а вы можете рассказать об этом? Вот что -то? они делают клизму дальше что? -то? Это делается просто клизма. Человек говорят, это самое, жалуется на боль в животе. Ему делается одна клизма, вторая, безознавательно, третья. Когда человек говорит, я уже здоров, понимаете? Я не хочу, я уже хочу работать. Возможно, вот применение таких пыток, ну, то есть способствует ли оно, на ваш взгляд, воспитанию в данном человеке, который совершил какое-то преступление, какой-то проступок, воспитать в нем человека, либо оно только убьет. Да в нем это только она Просто она, меня она... интересует как медика. Значит, ну, я, я вам скажу, по моему мнению, возникает приручение человека к хозяину. Хозяином является Чукин, высокий интеллектуальный человек, личность понимаете, он, он, он доминирует над всем и над всеми понимаете, и идет синдром именно татаритизма, в чем он, не к закону выполнять, не к человеку, а выполнять команду хозяина, все идет натаскивание, а хозяин, что скажет хозяин то и будет, понимаете, и я вам скажу еще больше, у этого человека возникает доминанта, вот как вы сказали Саша. доминанта, я позволю просто вам напомнить, вы персонала, она отличается тем ну, помните, кто не диска, как обычно, помните разговор. Да. Доминанта какая? Человек, который имеет эту доминанту, что бы ты ему потом ни говорил, вот вы говорите правильные вещи. Вы. Оно будет восприниматься так, как было в него заложено. Он, оно будет усилить его тот негативизм. Он будет не верить, он не, он не будет вам верить, он будет, ага, значит, со мной поступали правильно, вот там волк, человек, человек волк, вот это состояние и будет. Это наоборот вызывает у человека озлобленность желание к насилию, желание ломать ниже стоящего, а не рассказывать как. Особенно это влияет на женщину, понимаете, вот женщины в этом отношении у них. Вот это обратите внимание. Видите, парень, который был, он маму называет по-другому, да, уже? Да. Помните, я сказал, как Петлюра? Нам не страшны русские вши, нам страшны украинские гниды. Шановні друзья, как чем вам сподобался видеосюжет та наш канал. Не забудьте подписаться и поставить лайк.